Привет, с вами журнал Мотоэксперт и я Никита Евграфов. Сегодня у нас на тесте квадроцикл, название у которого непростое, но я попробую выговорить. HND QRX 650 Pro, или как его еще можно назвать, ATV 650L. За последние 3 года на российском рынке появилось много новых брендов, и почти все они к нам приехали из одной единственной страны. Из той же страны, откуда к нам приезжает все, от смартфонов до автомобилей. Квадроцикл у нас среднекубатурный, 650-кубовый. В мире квадроциклов это такая золотая середина, когда квадроцикл уже полноценный, большой, комфортный для двоих, способный преодолевать серьезное внедорожье и может таскать прицеп. В сравнении с флагманскими литровыми моделями 600-ки не поражают динамикой и мощностью, зато они более экономичны, дешевле в эксплуатации и сами по себе более доступны, что делает этот сегмент наиболее популярным на рынке. Силуэт квадроцикла QRX 650 Pro чем-то напоминает BRP Outlander. По стилю он похож, но без прямых заимствований. Мне нравится, как он нарисован, а азиатское происхождение в нем выдает разве что светодиодная светотехника. Спереди большие блок-фары с ходовыми огнями, сзади фонари, растянутые на всю корму. Все по последней моде, хотя, как по мне, это не очень практично. То есть, чтобы вся эта красота не зацарапалась в первый год, я бы фары затянул бронепленкой сразу после покупки, как на автомобилях. Квадроцикл у нас в достаточно богатой комплектации. Здесь мощные стальные бамперы спереди и сзади, багажные платформы и как бы отдельное пассажирское седло. Это очень удобно. Во-первых, у нас здесь пассажир сидит выше пилота. Во-вторых, у него есть отдельная большая спинка и свои рукоятки. То есть комфорт пассажира здесь такой же, как на больших литровых квадроциклах. Очень важно, что квадроцикл именно двухместный. Это не полуторка. Здесь длинная колесная база и подножки пассажира отдельные. То есть пассажир не мешает пилоту, так как он сидит внутри колесной базы, а не прямо на задней осью. Когда он садится, развесовка по осям меняется меньше, чем на короткобазных моделях. А еще у нас в базовую комплектацию входит лебедка с усилием, превышающим 1,5 тонны, защитные щитки на руле и 14-дюймовые колеса с бэдлоками и фаркоп. То есть комплектация квадроцикла максимально возможная. Здесь есть все, что может пригодиться в повседневной жизни. Руль у квадроцикла в меру широкий, выворот руля шикарный. Радиус разворота в ограниченном пространстве рекордно маленький, благодаря отключаемому заднему дифференциалу, а электроусилитель руля очень сильно помогает. Приятно, что есть подпор спины. При поездке сидя он помогает оставаться на месте и на кочках не выкидывает. Отдельно отмечу упор для ног. При езде стоя нога хорошо зафиксирована благодаря металлическим шипам. Во время интенсивной поездки ноги всегда остаются на месте. Подвеска комфортная. Все элементы рельефа она отрабатывает на 5 баллов. В одном месте мне удалось пробить заднюю ось, но тут надо учитывать тот момент, что подвеска регулируемая, и мы ничего не крутили. Соответственно, если настроить подвеску под себя, такое не повторится. База квадроцикла длинная, стабилизатора поперечной устойчивости спереди нет. Артикуляция передней подвески очень радует. При резких маневрах квадроцикл ведет себя достаточно устойчиво. Перевернуть его, конечно, можно, но это не так уж и просто. Ярко выраженной неуклюжести нет. На сильном бездорожье техника тоже обрадовала. Застрять так и не удалось, понятное дело. Чем круче джип, тем дальше идти за трактором, но все же. Благодаря зубастому протектору и принудительным блокировкам переднего и заднего дифференциалов можно уверенно штурмовать очень серьезные бездорожья. Ну а когда потенциал будет полностью реализован и будет желание пойти за трактором, на этот случай есть лебедка с дистанционным пультом управления. Двигатель 650 кубиков в паре с вариатором работает очень приятно. На малых и средних скоростях при нажатии курка газа есть ощутимый подхват. Конечно же, надо понимать, что это не литр, а среднекубатурная одностволка. Из недостатков хотелось бы отметить выхлоп. Хотелось бы, чтобы он был потише, но это дело вкуса. Он шумноват, но это не критично. Также на средних и высоких оборотах появляется вибрация, но не сильная. Честно говоря, зная, что двигатель одноцилиндровый, я думал, что вибрации будут намного больше. Видимо, при разработке двигателя китайцы учли этот нюанс. Тормозная система классическая для квадроцикла, работает эффективно, торможение вполне линейное. Рычаги на руле и лапка тормоза под правой ногой расположены очень удачно, пользоваться ими очень удобно. Дополнительно по органам управления скажу, что пульты на руле сделаны очень красиво, как будто не китайские. Все кнопки приятно нажимаются и все интуитивно понятно. Панель приборов цветная и сидя и в стойке отлично читается, от солнца почти не бликует. Непосредственно на тест нам предоставили квадроцикл, доработанный для серьезного бездорожья.
На него установлены более злая грязевая резина, шнорхель и вынос радиатора охлаждения для езды в бродах и металлическая толстая защита снизу. На момент теста, а это август 2025 года, что-то из этого можно получить в подарок на сумму 150 тысяч рублей. Но сколько продлится эта акция, неизвестно. Из приятных дополнений, которые встречаются только на дорогих моделей, тут есть обогрев рукояток и курка газа, пластиковая защита днища и рычагов, плюс розетка на 12 вольт, например, для подключения компрессора, и разъем USB для зарядки телефонов, навигаторов и экшн-камер. Масса при этом сохранилась на разумном уровне, в сухом состоянии 430 кг. Мотор современный, здесь стоит впрыск от компании Bosch и жидкостное охлаждение. Один цилиндр 580 кубических сантиметров рабочего объема. Диаметр цилиндра 91 мм, ход поршня 89,2 мм. Максимальная мощность 41 лошадиная сила. По моим ощущениям, этот мотор очень похож на силовой агрегат Yamaha Grizzly. И по конструкции, и по тому, насколько хорошо он работает. И тут есть электронная дроссельная заслонка. Соответственно, мы можем выбрать один из двух режимов работы мотора. Так называемый рабочий, более спокойный, и спортивный, в котором мотор становится отзывчивее и резче. Трансмиссия тоже один в один, как у Grizzly. Основной привод задний, жестко подключаемый передний привод. Отдельно можно подключить блокировку дифференциала как переднего, так и заднего моста. Ну и, разумеется, классический клинно-ременной вариатор с возможностью включения пониженной передачи. Кстати, вариатор от канадской компании CVTech. Это примерно как все производители мотоциклов стараются закупать тормозные системы Brembo и Nissin, также и уважающие себя производители квадроциклов закупают вариаторы CVTech. Кстати, о Yamaha Grizzly. Не знаю, как насчет прямых заимствований, но производственный процесс на китайском заводе, где делают этот квадроцикл, помогала выстраивать и отлаживать непосредственно компания Yamaha. И это важно, потому что, как мы все знаем, под присмотром опытных специалистов у китайцев получается делать приличные вещи. Проблемы начинаются только когда они остаются без присмотра. По шасси тоже классика. Стальная рама, независимые подвески. Спереди и сзади схема одинаковая. На каждое колесо приходится по два А-образных рычага. Амортизаторы регулируемые. Стабилизатор поперечной устойчивости здесь только сзади. И это, на мой взгляд, скорее хорошо. Квадроцикл не быстрый. Максимальная скорость чуть меньше, чем 100 км в час. И за счет того, что у него большая колесная база, он очень стабилен на высокой скорости. За счет отсутствия стабилизатора у передней подвески отличная артикуляция, и он очень здорово едет по бездорожью. Вторая особенность – это одноцилиндровый мотор, который дает пульсирующий крутящий момент. А значит, колеса позже начинают буксовать, и у них есть возможность поймать зацеп, как на мотоцикле эндуро. Плюс квадроцикл легкий, то есть проходимость у него отличная. Единственное ограничение – это длинная колесная база, из-за которой проезжать, например, бревно, будет сложнее, чем на коротком квадрике. Очень важно отметить, что здесь есть электроусилитель руля. Вроде бы легкий квадроцикл, но при включении полного привода понимаешь, как хорошо иметь усилитель. Тут он работает замечательно. Руль легкий, всегда достаточно острый и прозрачный. Управляешь квадроциклом с удовольствием, не напрягаясь. Тормоза у него дисковые в круг. Спереди и сзади привод гидравлический. Тут все как у всех. А вот подвеска опять же очень напоминает BRP. Спереди здесь пара поперечных А-образных рычагов на каждое колесо со стабилизатором поперечной устойчивости сзади. Приборная панель цифровая, цветная, очень информативная. Подводя итог, квадроцикл H&D QRX 650 Pro – это такой продолжатель школы легендарной Yamaha Grizzly. Очень легкий, проходимый и довольно бюджетный в эксплуатации. Единственное значимое различие – это длинная колесная база, которая с одной стороны ограничивает диаметрическую проходимость, с другой стороны добавляет стабильность на высокой скорости и позволяет с комфортом перевозить пассажира. И еще очень важно, что он не очень дорогой. За него в момент съемок на август 2025 года просят 1 миллион 99 тысяч рублей. И это за флагманскую версию Pro. При этом аналогичный квадроцикл в базовой версии с обычным седлом на колесах попроще стоит уже 990 900.
Вдобавок в продаже есть совсем младшая модель с 500-кубовым мотором и на 12-дюймовых колесах. Называется она H&D QRX 550 и стоит она 849 тысяч рублей. То есть нам предлагают варианты буквально любой вкус и бюджет. На этом все. Спасибо компании Motorplace за помощь в подготовке материала. А с вами был журнал Мотоэксперт и я, Никита Евграфов. Подписывайтесь на наш канал, находите нас на Рутубе, ВКонтакте. Всего доброго!